После армии я устроился на работу в канцелярскую фирму, таскал коробки, бегал по поручениям. Через 3 недели у фирмы был юбилей, и нас повели в ресторан. Там я познакомился с Ириной, элегантной женщиной с озорными глазами. Мы танцевали, смеялись. И тут подошел ее муж Толя. Он был недоволен, толкнул меня, но я встал на защиту Иры, и Толя ушел. После праздника я проводил Ирину домой. Она помахала мне из окна и позвала на кухню. Там все и началось, под храп ее мужа. Ира была старше, но рядом с ней я чувствовал себя мужчиной. Так началась наша тайная, немного безумная дружба, которая длилась еще долго.